Всем большой привет! Это видео о том, как я делала свой декоративный камин. Все началось с того, что год назад я увидела видео на канале Бубениты о том, как она делала свой камин. И он настолько мне понравился, я загорелась этой идеей сделать крепкий камин не из коробок, а именно из фанеры. И целый год я об этом думала, мечтала, представляла себе. Осенью мне пришла мысль о том, что этот камин можно поставить в спальне напротив кровати и на него водрузить телевизор, чтобы можно было одновременно любоваться по вечерам из теплой постели светом камина и смотреть любимые фильмы и сериалы. И тогда я озвучила свою идею мужу с просьбой о том, чтобы он мне помог ее реализовать. Потому что я понимала, что самостоятельно я это сделать вряд ли смогу. Как минимум я не смогу привезти домой материалы самостоятельно, потому что фанера, она идет, лист идет 1,5 метра шириной, и одно это сделать явно невозможно. Во-вторых, у меня нет инструментов, все инструменты в нашем доме это инструменты мужа, то есть он их выбирал, он ими пользуется, и я в его царство никогда не лезу. И где они лежат, как они складируются, тоже я не знаю. Знаю, что они в кладовке, но что где лежит, что это такое и так далее, я не знаю. И мы в конце ноября, когда уже приехали домой, поехали закупаться. Сначала мы смотрели вдвоем видео и вычисляли там размеры и решили делать точно по размерам Бубениты. Ссылочку на ее канал я оставлю в описании, вы сможете там посмотреть подробный мастер-класс. Здесь же я буду показывать только свои впечатления от процесса, как я это делаю и так далее, а подробно я не буду описывать, потому что уже есть мастер-класс, посмотрите его на канале создателя. Мы посчитали, сколько нам нужно, расположили на листе, но когда приехали в магазин, мы поняли, что лист фанеры у нас не поместится в наш транспорт, и мы его просто не сможем привезти домой. И решили выйти из положения, взяв маленькие листы, не 1,5 метра шириной, а в половину меньше. И как-то так получилось, что мы посчитали немножко неправильно, и на заднюю стенку, ну даже не посчитали неправильно, когда начали резать, уже разрезали большую часть деталей, начали с маленьких, неправильно расположили, и на заднюю стенку, чтобы она была полностью шириной, сколько там, не помню, но в общем не хватало нам, и мы решили сделать заднюю стенку 50 на 120. И, соответственно, колонны, которые идут справа и слева, они у нас задней стенки не имеют. Вот только по той причине, что мы немножко ошиблись с расположением деталей на фанере при резке. Когда мы уже опомнились, оставался только такой вариант расположения. И дальше я начала собирать камин. Самостоятельно мне муж просто выдал инструменты, нужные для этого. Мы купили уголки для скрепления, так как говорилось в видео о мастер-классе. И муж уехал по делам, я начала собирать камин. Вчера мы вырезали детали, и я их уже отшлифовала. То есть вот уже ровные кончики. И даже начала собирать. Короб собираю первый. Вот. Закрепила сейчас струбцинами и буду сверлить отверстие, чтобы туда вкрутить саморез. Здесь уже сделала такие вот уголки. Угловыми струбцинами не разобралась, как пользоваться, поэтому делаю вот так. Ну, вроде как держит. Еще буду делать перегородки. Вот.
как-то она будет. Муж предлагает вообще сделать здесь что-то типа полочек, чтобы пространство было функциональным. Но посмотрим, как пойдет дальше. Но это вообще тяжело. Не понимаю, как DIY-блогеры это все делают. Это очень большая масштабная работа. Вчера целый вечер потратила на то, чтобы только вырезать эти детали. И вот сейчас уже полдня, как я их шлифовала и начала собирать. Очень тяжелая, оказывается, работа. Посмотрим, как пойдет дальше. Так. Во-первых, мне показали, как пользоваться угловой струбциной. Вот, кажется, получилось. Вот сейчас я буду крепить уголок. И я сломала 2 сверла. Вот одно. А второе осталось внутри. Я не смогла его вытащить. Вот такой вот я криворук. И, кстати, вот с другой стороны я не смогла струбциной угловой закрепить. Закрепила обычный. Крутила, вертела. Ничего не поняла, что делать. Психанула, закрепила вот так. Сначала закручу один болтик здесь. Потом сниму струбцину, перезакреплю ее и закручу второй. Так и делаю. Одну часть я уже собрала. Вот она. Высокий, правда, получается. Чуть прям сомневаюсь. Вот внутри сделала для стойкости вот такие вот деревяшки, распорки. 2 штучки. Задника пока нет. Собираю вторую часть, точно такую же. Это у нас боковые части между имитацией кирпичной кладки. Они будут вот 3 детали, получается, в такой вот короб буду собирать. Вот вторая стоит. Вот первую начала закреплять к основанию. Ну вот я собрала большую часть. Передняя, задняя стенка, колонны. Осталось только дно и верх. Да, получается большой. Не знаю, все еще думаю насчет высоты. Но кажется, я справляюсь. Честно признаться, очень сложно. Вот посмотрите, руки все красные. Очень долго это все. И из-за того, что не рассчитали по размерам, задник должен был быть полный. Но мы, получается, вырезали также 50 какую-то переднюю планку. Это было ошибкой. Потому что переднюю планку вот я сделала, как говорилось в мастер-классе, через уголочки. Вот. И более-менее удобно. А задняя, она получается тоже 50 вырезали, так же как переднюю. И она получилась немножко узковатой. Надо было ее сделать на пару сантиметров больше. То есть еще плюс ширину вот этих вот боковушек. И тогда бы можно было ее вот так вот поверх вот этих штук. И было бы удобнее. А так, видите, мне пришлось ее туда вбивать. И еще вот погрешности идут резкие и немножко вот тут вот кривит. Но это задняя стенка, поэтому оно не будет видно. Так же, как не будет видно, стоять будет к стене вот то, что здесь не закрытое. Это уже буду решать позже. Либо здесь действительно сделаю внутренние какие-то полочки, чтобы использовать пространство. Либо закрою другими кусочками. Например, ДВП можно закрыть. Ну, в общем, об этом подумаю. Все равно это будет не парадный вид, можно решать. А так вот оно смотрится. Очень даже смотрится. Красота. Пока что я довольна. И надеюсь сегодня закрепить все-таки дно и верх, и уже зашпаклевать, чтобы оно сохло, чтобы потом уже переходить к покраске. Ну вот я поставила дно. Вот оно. И крышка тоже готова. О, Господи. DIY-блогеры, вам респект и уважуха, потому что то, что вы делаете, вот я сейчас повторяю мастер-класс, и это просто, ну, нечто невероятное просто. Я целый день занималась сборкой вот этого вот
всего. У меня мозоли, руки красные, это просто очень сложно, но я очень горда собой, потому что я его собрала. Я собрала камин и буду теперь шпатлевать вот здесь вот неровности всякие. И потом красить и украшать. О, я это сделала! Ура! Я зачистила камин. Сейчас буду делать кирпичную кладку, имитацию. Расчерчивать и клеить изоленту. Я заштукатурила камин. Вот она моя имитация кирпичной кладки. Сняла изоленту. Теперь надо ждать, пока все это высохнет. Вот как это выглядит после снятия. Куча изоленты со шпатлевкой, со штукатуркой на ней. Ну, в принципе, на мой взгляд, неплохо. Моя кирпичная кладка готова. Я ее немножко отшлифовала, но не до фанатизма. Пусть у меня будет такой, знаете, кирпич не первой свежести, повидавший виды, то есть с какой-то такой фактурой, поэтому шлифовала я не до фанатизма. В принципе, мне так нравится. Я уже загрунтовала. Грунтовка высохнет, и я буду приступать к покраске. То есть выхожу на финишную прямую. Я покрасила серым цветом камин. Только пока первые слои. Кладка у меня будет белая. И с краской случился конфуз у меня. Во-первых, здесь вот надо будет еще один слой. После высыхания уже буду красить еще раз. И краску надо будет докупать, потому что одна банка краски просто испортилась. Я закончила камин. Сделала у него вот так вот плинтусик здесь. И плинтуса вот здесь, чтобы смотрелось более красивенько. Взяла вот такие резные. И после приклеивания еще вот здесь вот на стыке подкрасила беленьким, чтобы не просвечивал серый цвет. И из фикс-прайсовских елочек, из 3 штук, я собрала вот такую вот гирляндочку, которую мы уже повесили. Сейчас, наверное, буду украшать ее шарами, чтобы смотрелось еще более новогодненько. Пока вот так вот. Ну, сейчас остались только оформительские, наведем красоту и поставим наш камин уже на его место. Добавили гирлянду, просверлили вот здесь вот уголку дырочку, просунули сзади гирляндочку, розеточка. От нее останется сзади, будем подключать, переплетем ее между дровами, и будет у нас как будто... Ну вот, камин занял свое место. Мы сложили туда дрова. Вот он. Дрова. Тут еще шарики вот так вот висят, сверкают. На камине у нас стоит телевизор. Я его полностью показывать не буду, потому что я там буду отражаться. Так. И муж говорит, когда темно, из-за того, что камин мы сделали высокий по размерам мастер-класса, он немножко высоковат, конечно. И когда ты лежишь, вот так вот, то получается, дров не видно. Но вот это вот полыхание огоньков, кажется, что там как будто настоящий огонь горит, из-за того, что их не видно. Вот оно как смотрится. Красота. Я очень довольна, что у меня все получилось, все как я себе представляла. Я выбрала те же цвета, что и были в мастер-классе, потому что, в принципе, мне нравится сочетание серого с белым. И шарики я покупала заранее, тоже серебристые. Шарики я покупала в Ашане. 2 набора шариков. Все они вот здесь вот поместились. Гирляндочка, напоминаю, у меня сделана мною из 3 фикс-прайсовских елочек. Если кому-то интересно, как я ее делала,
Напишите в комментариях, если наберется достаточно желающих узнать, как я это делаю, в принципе это просто, то я куплю еще 3 елочки и сниму отдельное видео. Вот. На этом я заканчиваю. Спасибо всем, кто посмотрит это видео, и всем, кто на меня подписывается. Мне очень приятно. За декабрь у меня прибавилось целых 6 подписчиков, и это прям, прикольно. Я буду стараться снимать для вас новые интересные видео. И поздравляю всех с уже наступившим 2021 годом. И желаю всем здоровья и успехов во всех начинаниях. Пока-пока.